Внимание, счастье иммигранта. Сегодня я купила 4 вещи по совершенно смешным ценам. Вот новые джинсы с лейблом $15, брюки за 8 и 2, можно сказать, классических жакета. Один стоит, внимание, $7, другой новый с этикеткой, просто шикарная, роскошная ткань, $25. Так что я очень-очень рада, прыгаю до потолка. Вот такое счастье иммигранта.